Всем привет-привет! В этом видео я буду делать укладку, а чуть позже макияж. Волосы у меня совершенно прямые, стекловидные. И многие думают, что укладка на диффузор подходит только кудрявым, вьющимся, волнистым, пушистым волосам. Но в этом видео я покажу, что это не так. Я помыла волосы, взяла мусс самой сильной фиксации и наношу его прям обильно, вот так, таким образом. Сначала в прикорневую зону и постепенно распределяю по всей длине волос. Волосы должны быть хорошо влажными, фиксация самая сильная. Я еще добавляю порцию мусса и распределяю ее уже по длине. Хотите идеальную стрижку, но боитесь ошибиться? Я подберу форму и цвет, которые подойдут именно вашему лицу и структуре волос по фото. Учту все: густоту, тонкость и ваш природный стиль. Ваше преображение начинается здесь. Ссылка на экспресс-консультацию в описании. После этого вот такой расческой прочесываю все волосы на лицо. И это единственный момент, когда волосы можно расчесывать. Дальше уже нельзя. Наклоняю голову вниз и жамкаю, чтобы волосы приобрели вот такую структурность. Пока я их жамкала, они немного подсохли. И в этом плюс использования мусса сильной фиксации. Вот такие клеммы я зафиксирую в прикорневой зоне для того, чтобы при сушке у меня появился прикорневой объем. Фиксирую их там, где нужен объем, а нужен он в верхней части головы. У меня вот такой фен с диффузором от Babyliss. И вот здесь очень важный момент, почему укладка на прямые волосы диффузором у многих не получается. Потому что на прямые волосы ее следует укладывать только вниз головой. То есть вот как я сейчас наклонила голову вниз, подхватываю чашей волосы снизу и немножечко пододвигаю эту чашу к корням. Вот как волосы висят лапшой, чашей эту лапшу я подхватываю. Я не пихаю волосы пальцем. То есть я не пытаюсь волосы пальцами и руками сначала сложить в чашу, а потом уже ее пододвигать к корням. В таком случае нормальная укладка на диффузор точно не получится. Здесь мы просто подлавливаем волосы, поднимаем вверх и сушим. Скорость на фене самая низкая, воздух теплый, ближе к горячему. Просушила, зафиксировала холодным. И пока я буду делать макияж, клеммами я фиксирую вот таким образом длину волос. И мешаться не будут, и дополнительная фиксация не помешает. И приступаю к макияжу. На очищенную кожу лица я наношу вот такую сыворотку с кислотами от Гарньер. Выдерживаю пару минут и дальше наношу свою коллагеновую маску. Она у меня ночная, но я ее использую днем, она очень крутая. Выравнивает все мелкие морщины, уплотняет кожу, идеально увлажняет. Жду минут 5 и дальше наношу свой любимый тональный флюид от Lancome. Совсем чуть-чуть. Средство ложится тонко, невидимо и подстраивается под тон кожи. Дальше я использую немного контуринга, чтобы добавить тени и визуально приподнять мое опустившееся возрастное лицо. Тщательно растушевываю и приступаю к макияжу бровей. Мои брови белые, пушковые, их практически не видно. Я использую карандаш темно-коричневый, рисую волоски, затем растушевываю их щеточкой. Вот таким мягким черным карандашом я прорисовываю межресничку, чтобы мои глаза не казались лысыми. Почему-то в возрасте это особенно заметно, и мне не нравится, как это смотрится, поэтому межресничку я прорисовываю всегда. Для век в этот раз буду использовать вот такие кремовые нюдовые тени. Ложатся идеально, не скатываются, подходят для возрастной кожи. Тщательно растушевываю. И сейчас мне нужно вытянуть свои круглые глаза, а как это сделать, естественно, стрелками. Я использую самый темный оттенок из палетки Dior и рисую вот такие стрелки плоской кисточкой. Кстати, кисточки у меня тоже от Dior, очень классные. И вот таким образом чуть-чуть создаю градиент. Осталось нанести тушь, и макияж глаз готов. Карандашом от Luxe Visage 56 оттенком я прорисовываю губы, растушевываю карандаш кисточкой
И поверх наношу вот такую супер увлажняющую питательную помаду от Диффузор. Ее же использую в качестве румян. И вот так у меня получилось. Осталось это все зафиксировать. Я буду использовать минеральную пудру от Ко и пушистую кисть. И, конечно же, любимый аромат. У меня сейчас Жадор. Сейчас опять и всегда. Ну что, снимаю клеммы и будем смотреть на мой результат укладки. Я вижу, и мне очень нравится, какая у меня текстура получилась. Вот если бы я в процессе укладки елозила чашей по волосам и пыталась бы их запихнуть руками в эту чашу, у меня бы были просто хаотично помятые волосы. И здесь важный момент: прочесывать пальцами уже нельзя. Но можно пальчиками распушить прикорневую зону, а длину не трогать. Можно оставить так, но так как у меня волосы стекловидные, я люблю использовать лак эластичной фиксации. Он позволяет сделать мои волосы еще более шершавыми и немного жесткими. И за счет такого лака между текстурными прядками сохранится еще больше воздуха. Прическа будет выглядеть объемной до следующего мытья волос. Благодарю вас, что вы были со мной, смотрели это видео и, конечно же, поставили мне лайк. Подписывайтесь и до новых встреч. Пока-пока.